В неком безымянном городке, находящемся в центре бескрайних кукурузных полей, есть традиция каждый октябрь в канун Хэллоуина отлавливать пилозуба Джека, отвратительного монстра с тыквой вместо головы, который каким-то образом представляет угрозу для этого городка. Задача же по отлову и нейтрализации тыквоголового возложена исключительно на подростков, притом только на парней. Мы не боремся с пятой волной. Мы и есть пятая волна. И одному из них, тому, кто непосредственно нахлобучит пилозуба, полагается чек в $25 000, новая крутая машина, годовой запас носков и трусов и путевка в жизнь, которая будет протекать подальше от этого городка, например, где-нибудь в Калифорнии, ведь, как известно... Суть в том, что здесь нет непривлекательных женщин. Я хочу сказать, где обычные каждодневные женщины? Это Калифорния. И вы сейчас, наверное, такие, что я только что услышал? Кульбит, у тебя что ли температура? Вообще-то да. Я при смерти, у меня 37,1. Но дело не в этом. Я зачитал вам синопсис или логлайн 4-го фильма Дэвида Слейда «Темная жатва», являющегося в свою очередь экранизацией одноименной книги некоего Нормана Партриджа, не путать с Картриджем, чьи рассказы получили высокую оценку у таких мастодонтов жанра ужасов, как Стивен Кинг, Питер Страуб и Джо Р. Лансдейл. Третий, если честно, по-моему, ноунейм какой-то. Сама же повесть «Темная жатва» вошла в список 100 лучших книг 2006 года по версии Хуё-Моё Magazine. Чувствуете? Так пахнет хайп. Или это мои носки? В общем, давайте смотреть, что там за пилозуб Джек и почему за его поимку дают машину и бабки. Ну, в смысле деньги, а не то, что вы подумали. Итак, начинается фильм с видов города посреди кукурузных полей и закадрового голоса, который снимает с себя все обязательства что-либо нам рассказывать, потому что мы, дескать, сами все знаем. Вы знаете, что грядет. Старый пилозуб Джек поднимается с кукурузного поля и попытается добраться до церкви до полуночи. Нужно что-то отдать, чтобы получить. Пойти на жертву, как всегда. Но вам это известно. Алло? Наступает ночь. Та самая ночь, когда пилозуб восстает с кукурузных полей и за ним начинает гоняться толпа оголделых парней. Один из них уже тут, на дороге стоит, в маске, как будто объявили начало судной ночи. От всей этой пыли у него аллергия. Он усиленно отгоняет от себя аллергены, да так, что вспотевает в самом неожиданном месте. Ну а потом... Темная жатва. Что происходит между пацаном и пилозубом, от нас скрывают, но я предполагаю, что что-то типа этого. Ведь в следующем кадре он уже... Осталось подождать буквально, 5 минут максимум, и еда будет на столе. Погреться у огонька приходят другие парнишки, и они тоже все в масках. Как будто сразу после поимки пилозуба они пойдут получать звездюли от злобной Рапунцель. Тыквоголовый же, хоть и владеет магией огня, боится, что на толпу подростков пороха не хватит, и припускает в сторону города, где, впрочем, его уже ждет другая толпа подростков и догоняет один особенно прыткий парень, которого не остановили множественные удары по яйцам и початками кукурузы. И вот пилозуб повержен, а парни начинают жрать его внутренности, вместо которых у того шоколадки, как будто это какая-то пиньята. Джим победил! Джим победил! А затем торжественная часть с вручением ключей от новенькой машины и чека на $25 000 от гильдии сборщиков урожая. Требую и в свой город такую традицию. У нас тоже есть кукурузные поля, и подсолнуховые, и гороховые, и капустные даже, и это я еще про картоху молчу. Ну а Джим прыгает в свою новенькую машину. На дороге для нас нет знаков «Стоп!» И устремляется в погоню за горизонтом, оставляя в городе родителей, брата и девушку, которой он обязательно пришлет букетик, и не один, воспользовавшись сервисом по доставке цветов Floor to You. Ведь Floor to You, спонсор сегодняшнего видео, дает скидку аж 40% на первый заказ в приложении. Для этого нужно ввести мой промокод TERL, который будет на экране и под видео.
Скидка будет действовать вообще на все, даже на те букетики, которые уже по акции. Условно 101 короткая роза обойдется вам всего в 3594 рубля, вместо 5990 рублей. От 101 розы будет в восторге кто угодно, даже я. Из плюсов сервиса также могу выделить 5-дневную гарантию на букет. То есть, если он завянет раньше, вам его бесплатно заменят на новый. Перед доставкой же вам пришлют фото букета, чтобы вы могли убедиться, что с ним все хорошо. А доставка будет бесплатной в 160 городах России. Напоминаю, скидка целых 40%. Чего ждать? Скачивайте приложение по ссылке в описании или по QR-коду на экране. Вводите мой промокод TERL и радуйте своих близких. Кстати, в описании будет еще один промокод на 15% скидку на повторный заказ. Год спустя. Да, проходит год. То есть это не был чей-то сон или байка от старого алкаша, давно проживающего тут. Нет, это действительно ежегодное традиционное событие для жителей этого городка. Благо впереди еще весь фильм, и нам расскажут его секрет, раскроют, так сказать, все карты. Можете не сомневаться. До Хэллоуина же еще 5 дней, и шериф прогревает парней пылкими речами. Он вас найдет. Вы знаете, что найдет? Заряжает для очередного ночного забега. Эта штука растет на полях круглый год, чтобы просыпаться в каждую ночь Хэллоуина с одной единственной целью – разрушить наш уклад жизни. К слову, в роли шерифа выступает Люк Кирби. И как он божит. Ой, на сценах с ним хочется переключать фильмы на оригинальную дорожку, даже если в школе изучал монгольский язык. So you know you've been got. You've all heard the stories about that one time we failed at our duties. 3 days. No food, no mommy, no nothing. Ох уж эти интонации, ох уж это хрипотца, ица-дрица, ица-ца. Рассказывает же он пацанам вещи, которые те и так наверняка знают. Вы все слышали историю о том, как однажды мы не справились с обязанностями. И эта черная тряпка вернулась и уничтожила наш урожай, наши жизни. И которые не вносят сильно много ясности в происходящее для зрителя. Наш долг – прикончить Пилозоба Джека до того, как прозвенит церковный колокол в полночь. Еще он доводит до их сведения, что они будут заперты на 3 дня перед забегом без еды, воды, девчонок и мамкиного тепла, чтобы в день забега они были максимально злыми и голодными. Не знаю, способствует ли 3-дневный голод быстрому и долгому бегу, но им виднее. А вот это, собственно, наш главный герой Ричи, младший брат предыдущего победителя. И за прошедший год он возмужал, точнее опацанел, превратился из мальчика в настоящего пацана. У него даже есть своя банда Bandits Bastion, состоящая из 4 человек, правда, но тем не менее им все нипочем, они даже могут кидать петарды в мусорный бак без последствий для себя. Потому что мы банда! По правилам же этого городка в забеге не может участвовать брат предыдущего победителя, потому что помимо призовых $25 тысяч и новенькой машины победителю, его семье еще дарят дом в респектабельном районе. И согласитесь, это слегка жирно, чтобы семья, чьи дети разъехались, владела 2 домами. Но несмотря на это, Ричи будет добиваться своего участия, и на этой почве у него случится конфликт с капитаном школьной футбольной команды в исполнении молодого Райана Гослинга, которому для полноты образа не хватает одной детали. Зубочистка нужна. В общем, дав плюху Гослингу, Ричи применяет тактику решительного, стремительного и уверенного наступления на свои тылы, где встречает единственную в этом фильме негритяночку, которая мечтает стать беззаботной мотористкой. С каких это пор ты стал мотористом? С тех пор, как прочитал эту книгу. И Ричи влюбляется в нее. Повесточка, скажете вы? Закономерность, отвечу я. Ведь помимо нее в фильме еще будет только девушка его брата и сомнище таких же парней, как и он, про которых можно сказать: а тебя спермой так и несет. Я чувствую. И в этих условиях волей-неволей утвердительно ответишь даже на вопрос: Ты бы трахнул овцу, да? Только не поймите меня неправильно, я не провожу параллели между... Нет.
Просто в фильме с кучей парней как-то мало девушек. Вообще они есть в массовках, но на них внимание как-то не акцентируется. В то же время на ее роль можно было бы и не брать. Короче, нету тут никакой повесточки. И вообще, я просто хотел вставить шутку про овцу. Ну да ладно, продолжим. Ричи уходит, дав обещание... Идешь на танцы? Меня не пригласили. После победы в забеге я тебя приглашу. Которому суждено сбыться. Далее у Ричи прогулка с друзьями по дворам да по полям и ужин с родителями, в роли которых тут Элизабет Ризер, завязавшая с вампиризмом, и Джереми Дэвис, как будто бы перенесший сюда характер своего персонажа из «Черного телефона», только без бороды и завязавшего с бухлишком. И, как говорится... Хорошее мясо, отличная еда. Но разговор за ужином как-то не ладится, потому что Ричи озвучивает свое желание. Я пойду на забег. Отец пытается вдолбить в его головешку, что это против правил, и вообще, жизнь у них не беда. К чему эти глупости? Но Ричи стоит на своем. Я буду участвовать, и вам не отговорить меня. А потом еще выходит в окно, прогуляться до дома, где они раньше жили, поностальгировать, поболтать с подружкой брата, несмотря на то, что 5 минут назад было сказано... Комендантский час. Не будь таким трусом, Бат. Пойдем покурим. Но уже поздно. Ну а их милая беседа перебивается сценой с каким-то мужиком средь кукурузного поля, который вешает пугало, вырезает в тыкве отверстие, надевает ее на пугало, и получается кто-то или что-то подозрительно похожее на пилозуба Джека. Но впереди еще целый час фильма, и нам обязательно объяснят, что это за мужик и какого хрена он сделал. Ричи же возвращается домой с рассветом, и такой счастливый, как будто девушка повела себя с ним как с братом. И как не хотелось бы омрачать сей блаженный миг ударом по ебалу, но... Эй, козел! И тут, как говорится, больно, зато бесплатно. Хотя нет, придется все-таки расстаться с ремешком, чтобы сакцентировать на нем внимание зрителя. В остальном встреча закончена. После нее теперь уже грустный Ричи получает письмо от брата, в котором тот уговаривает младшего не участвовать в забеге. Ведь нет ничего хорошего в том, чтобы быть героем. Гораздо лучше работать работку на заводе. Ну, то есть я не шучу. Я так хочу вернуться домой, замутить с Энни, если она согласится. Устроиться, работать на завод и завести семью. Пока все считают меня героем, я не могу вернуться. На твоем месте я бы не участвовал. От таких панчей Ричи совсем теряет голову и угоняет машину, чтобы на ней умчать в прекрасное далекое и встретиться там с братом, который, возможно, еще не промотал все денежки. Но ему преграждает дорогу шериф. И Ричи не придумывает ничего лучше, чем... О чем ты думал, дебил? Да, он явно еще не готов к взрослой самостоятельной жизни в большом мире. Тем временем начинается 3-дневная голодовка перед забегом. Это как... Одна ночь в яме без еды. Только в 3 раза больше. Всех пацанов запирают на замки и засовы в их комнатах. И через несчастных 3 дня голодом у них начинается какая-то наркоманская ломка. Выпустите меня нахрен! Откройте дверь, выпустите! Я умираю с голоду! Если такой голодный, так по идее поешь дерьма. Умираю с голоду. Кусочек хлеба. Воды бы, чего угодно. Еще один укол, еще один укол. Выпустите меня! Выпустите! Не двигайся тупорьявками, прошу я вас! Хватит. Хотя на самом деле печальнее в этом во всем то, что им приходится жить 3 дня в комнате среди своих испражнений. Ну да ладно. Приходит день забега. Ну или точнее ночь. Все тот же безымянный мужик снимает пугало, набивает его нутро сладостями, и пугало оживает. Такая вот сладость или гадость 2 в 1. Пацанов же выпускают. И они озлобленные, голодные и нанюхавшиеся своего говна вываливаются толпой на улицы города, вооруженные разными видами колющего, режущего, дробящего оружия. Тогда же просыпается и Ричи, который с того момента проспал 3 дня. Ой, как удобно. Но несмотря на это и на то, что батя выбил ему место на заводе... Послушай, я поговорил с Джо Грантом, и он даст тебе работу на заводе Перри сразу после окончания школы. Он не менее замотивирован участвовать в забеге. Тем более, что ему даже одеваться толком не надо, ведь он 3 дня спал
стоял в джинсах. Короче, он присоединяется к своей банде, которая наперекор правилам на тачке. Эй, так нечестно. Нельзя ехать в фургоне. Это запрещено. Вы злитесь, что сами до этого не додумались, лузеры. И тут как бы по факту. Поэтому эти четверо, пока все остальные что-то беспорядочно носятся по городу, уезжают ловить Пилозуба. И благополучно его сбивают. Может, вы его убили и победили? Но нет, до конца фильма еще далеко, поэтому монстр куда-то испаряется, предварительно обосравшись шоколадками. Едим после убийства! Я умираю с голоду. Ты возбил меч. Разбил его как пиньету. Ты победил! Он там! Пацаны устремляются за монстром. И вроде бы они бегут за ним, но почему-то сначала происходит это. А потом это. Ричи. Что? Тебе стоит прилечь. Как будто Пилозубу кто-то помогает. В любом случае, выглядит это неожиданно смачно. Ну и пацана, конечно, жалко. За первые полчаса фильма к нему успеваешь привыкнуть не меньше, чем к главному герою. Ричи же, столкнувшись с Пилозубом лицо к тыкве, решает отступить, как он это умеет. Тут же в поле он встречает еще одного участника забега, который тоже решил выбить себе счастливый билетик из этого города. Одна ты его не убьешь. Что, хочешь забрать мой приз, да? Нет, мне насрать на деньги. И зачем ты участвуешь? А, так это она? Не узнал ее в этой маске. Думаю, что за таинственный таксидомаск? Ну или Зорро. У таксидомаска вроде белая маска была. Девушкам нельзя участвовать. Тебе тоже. В жопу правила. Тупо диалог из рекламы Ронда. А если я говорю к маме, значит к маме. Короче, они объединяют усилия по поимке тыквоголового. А четвертый член банды решает, ну его нафиг, лучше на завод. Но его родители не оценивают такой даунгрейд амбиций. Мама, прошу тебя, впусти. Порадуй нас, беги. Я не хочу умереть, мама. Нам нужна победа, сынок, нужна. И хотят, чтобы он им устроил счастливую старость в новеньком доме в респектабельном районе. Отверженный парень пытается убежать и спрятаться в каком-то подвале, полном таких же предпочевших работу на заводе парней, но его туда не пускают. А когда решают пустить, впускают уже Пилозуба, который делает из них очень много томатного сока в лучших традициях олдскульных фильмов ужасов из 80-х. Эти же двое проникают в дом шерифа и воруют пистолет, а потом угоняют и машину шерифа. Такой вот он, простофиля. Джерри, у Джарета сигнализация орет, как бешеная. На главной улице какой-то большой переполох. Кто-то сказал, что видел Пилозуба. Они едут на вызов, но оказывается, что это просто подростки беснуются и громят витрины продуктовых магазинов, чтобы наконец похавать. Не для всех, конечно, это проходит без последствий. Назад! Уве Болл одобряет. Впрочем, деду не удается защитить ни свою лавочку, ни себя. Мой папа меня убьет. И мне интересно, у них каждый ночной забег так проходит? Или этот особенный? Перед вами победитель забега в этом году. И кто из вас сомневался? Что насчет тебя? У тебя есть все, что нужно? Подойди и забери. Видимо, у них там очень высокая рождаемость, и они с ней так борются. Наша парочка же встречает старых знакомых. На этот раз Ричи берет реванш, и ремень возвращается владельцу. После чего они решают посидеть в машине, поболтать. И казалось бы... А какого хрена? Но на самом деле они ждут информацию о местонахождении Пилозуба, которую им любезно предоставляют по рации. Джер, поступил звонок. Пилозуба заметили одного на улице Оук, так что отправь на это место пару парней. Прием. Молодец, Эдит. Я твой должник. И вроде бы это должна была быть ловушка, но тыквоголовый и правда там. Ричи, чтобы пристрелить монстра, подбегает к нему вплотную. И тут невозможно не процитировать классика.
Классика. Впрочем, благодаря этому маневру Ричи замечает ремень. Тот самый ремень, который заботливый режиссер показал нам целых 2 раза. Ну то есть это не тот же ремень, а такой же, потому что Пилозуб никто иной, как брат Ричи, победивший в прошлом забеге. Ну и пока он это все осознает и переваривает, ситуацию в свои руки решает взять девчуля. Тут же из здания выходит какой-то мужик, и Пилозуб теряется, как он это умеет. Ну то есть вот он получает по морде, проходит 6 секунд, и вот его уже нет. Эти двое тоже спешат удалиться, потому что видели, как настроены вооруженные взрослые по отношению к подросткам. Тут как тут шериф. И сначала он такой: вышел из машины. А потом: нет, лучше я сам к вам залезу. Отделаться от него удается, надавав ему по щам и убежав. Передохнуть Ричи решает у себя дома и заодно получить ответы на вопросы от мамы, которая под таблеточками, как вечно улыбающееся привидение, бродит по дому. Кто выиграл в забеге за год до Джимми? Конечно же, Кертис Джонсон. Где он сейчас? Где-то на востоке. Кажется, книга, которую он написал, называется «К востоку от рая». Какой молодец, а Джон Стейнбек в курсе? А за год до этого? Бобби Рокас. Что стало с ним? Ты же знаешь, он погиб в ужасной аварии. Расспросив про всех предыдущих победителей, Ричи задает еще более неожиданный вопрос. Ты написала письмо. Притворялась Джимом, чтобы я был дома. От которого мамаша решает уйти на тот свет. Это должно кончиться. Покончи с этим, Ричи. Ситуация обретает совсем какой-то запутанный характер. Тем более, что шериф, вместо того, чтобы отправиться в погоню за нарушителями, встречается с отцом Ричи, который тоже находится в каком-то нестабильном психологическом состоянии и размахивает обрезом. А от рассказов шерифа про то, как в песчаной буре погиб его брат. И когда мой отец упал на колени и взял старшего сына на руки, тело Кейси порвалось, а из его живота посыпался песок. И от абстрактных угроз. Если он не сдохнет до полуночи, весь этот чертов город превратится в ад. А твоя жена и твой сраный сын окажутся закопанными где-то в кукурузном поле. Еще больше пухнет голова. Плюс к этому тыквоголовый продолжает беспрепятственно шататься по городу и даже сжигает дом своего детства, чем привлекает внимание ждущих его возле церкви подростков. Время тем временем поджимает. Шериф вербует Гослинга. Садись в машину. Что? Садись в машину. Куда мы? Поздравляю, парень. В этом году победитель ты. А Ричи решает помочь Пилозубу добраться до церкви. В церкви же в качестве последней инстанции засел батя. Он рассказывает, что только после победы Джима они узнали о том, что с ним будет дальше, и поклялись никому не рассказывать. У меня не было права голоса, Ричи, как ни у кого из нас. И что город невозможно покинуть, потому что гильдия сборщиков урожая не позволит этого сделать. Если ты родился здесь, ты проклят. И это все классно, конечно, но что это, блядь, за гильдия сборщиков урожая, и почему она здесь всем заправляет? И как офицеру Риксу удается удерживать всех беглецов? У него ведь даже помощника нет. Хотя, по всей видимости, беглецов не так уж и много. Короче, приходит Пилозуб. Ричи его встречает. Джим, ну же. Это я. Давай. Нет! И тут, как говорится, не такой уж ты и крутой, Бэтмен. Пилозуб ловит еще одну маслину, а потом такой... Нет. Типа, давай, братишка, научу тебя ходить по воде. Для этого тебе придется повисеть на том кресте. Ну и пиф-паф, Ричи побеждает в забеге. Получает столь обнадеживающее поздравление от шерифа. Тебя будут помнить еще очень долгое время, и будущие поколения парней будут брать с тебя пример. Ты герой. А сам подговаривает свою подружку совершить побег. Ведь в отличие от предыдущих победителей, они представляют, что их ждет впереди. Они поедут за нами. Знаю. Вряд ли мы выживем. Может и нет. А еще у них есть пушка, которую она отработала у Гослинга, которую тому дал шериф, и забыл в суматохе праздника провести ревизию своего арсенала. Далее Ричи получает все причитающиеся ему призы. На дороге нет знаков стоп. И уезжает, подобрав по дороге в оговоренном месте свою пассию. Где-то за городом беглецам на хвост садится шериф. Ричи вроде не собирается останавливаться, как тогда, в первый свой побег. Пригнись. Ладно. Но на дороге вырастает комбайн, как это частенько с ними случается. Шериф отводит парня в поле, где для того уже вырыта могила, и получает нежданчик.
Ты убил моего брата. И ради чего? Я лишь делал то, что должен. Для кого? Так делали всегда. Для кого? А вот это действительно было бы интересно послушать. Да какая уже нахрен разница? Ладно, обойдемся. Ричи думает, что все кончено. Но если есть яма в земле, значит должен быть и человек с лопатой, выкопавший ее. И вы, наверное, думаете, что сейчас появится девчуля и спасет Ричи. Но нет, она слишком послушная. Если не вернусь через 10 минут, уезжай без меня. И не выходит из машины, даже когда комбайнер уезжает. Которому как-то насрать на машину посреди дороги. Это не в его компетенции, он свою работу сделал. Вдруг приезжает батя, и, казалось бы, слава богу, ты пришел. И он-то точно сейчас откопает сынишку. Но он лишь говорит девушке уезжать, а дальше... Нет, это еще не конец, но сцена в титрах ни позитива, ни каких-то пояснений не добавляет. В общем, спустя какое-то время комбайнер достает Ричи из могилы, делает ему каску из тыквы и водружает на крест, где тот висит почему-то не 3 дня, как его брат, а значительно больше. И в какой-то момент приходит батя и снимает его. Комбайнер слегка в замешательстве, как тот парнишка из известного фильма. Что ты делаешь? Но это тот фильм, который ловко уходит от вопросов, убивая как и тех, кто задал вопрос, так и тех, кому отвечать. Ричи же, точнее теперь уже Пилозуб, оживает. Сожги. Сожги все дотла. Не знаю, поняли ли вы, потому что я показал, но в аудиовизуальном плане фильм нереально крут. Операторская работа, подбор музыки, спецэффекты, монстр – все прям на очень хорошем уровне для фильма, от которого ничего не ждешь. Хотя, может быть, это я ничего не ждал, а в Америке капец как ждали. Но в любом случае я посмотрел его 3 раза и все 3 раза с удовольствием. Я отметил актерскую игру Люка Кирби, но по факту тут все от мала до велика выдают актерку на уровне. В целом же фильм, как мне показалось, обладает эдаким вайбом фильма Донни Дарка с его вязкой и загадочной атмосферой, в которую и самому хочется окунуться, будто поучаствовать в забеге и выиграть тачку или разгадать тайну города, которая, к слову, к финалу так и остается неразгаданной. Что это за город, где он находится, что это за гильдия сборщиков урожая и что это за странный ритуал и зачем он нужен? Просто ли это фэнтезийная история на Хэллоуин или аллюзия на какое-то событие или какой-то аспект человеческой природы или вообще ответы нужно искать в Библии? Я пытался найти ответы на эти вопросы у зарубежных авторов, но либо плохо искал, либо они сами еще пока не разобрались. Есть один ролик, как будто бы с объяснением, но он на хинди, и Яндекс.Браузер с ним не справился, хотя пытался. А этот чел, например, просто рассказывает о том, какой это офигенный фильм для просмотра в Хэллоуин. Короче, глухо. Еще я, конечно, пытался напрячь свою одну извилину, чтобы разобраться в этом, но тоже потерпел фиаско. Сначала я подумал, что это как-то связано с войной во Вьетнаме и милитаристской пропагандой или чем-то типа этого. Думаю, понятно, откуда растут ноги таких мыслей. События происходят в 1963 году, а в забеге участвуют только парни призывного возраста. Затем я попытался оттолкнуться от того, что в забеге участвуют только подростки из неблагополучных районов, ну то есть проживающие в таких вот домиках, в то время как семья победителя переезжает в такие хоромы. Потом обратил внимание на закснайдеровские отсылки, но и это меня никуда не привело. Такое ощущение, что этот фильм своего рода конструктор для тех, кто любит искать глубокие смыслы и придумывать теории. Поэтому с интересом почитаю ваши комментарии, как вы поняли этот фильм, если смотрели его. Если не смотрели, то посмотрите, не надо пытаться понять его по моему ролику. У меня же на этом все. Всем спасибо за внимание. Не забывайте в описании к ролику подписываться на мой телеграм-канал, группу ВКонтакте и же с ними. Пока-пока.